А знаете, никаких новых выборов в нашем городе не будет. По крайней мере, именно к такому выводу приходишь, наблюдая печальные результаты снегоуборочной кампании в нашем городе. Скажите, это не действующей власти нужно доказывать, что ничтожный разрыв в семь сотен голосов на предыдущих выборах – чистая случайность? Какая блестящая возможность не словом, но делом доказать, что им по силам решать те задачи, которые ставят перед ними жизнь. Тем более, когда на их стороне техника, материальные и человеческие ресурсы. Ну нет, ничего такого не произошло. Видимо, что-то пошло не так. Наверное, синоптики обманули и насыпали снега больше, чем обещали. А демократическая оппозиция. Разве это не им нужно добирать недостающие 7 сотен голосов, а если по-хорошему, то перекрыть этот дефицит с большим запасом? Какая блестящая возможность, не словом фейсбучным, но делом майдановым, доказать несостоятельность действующей власти, кинуть клич по соцсетям, собрать снегоуборочное вече, расставить по городу палатки с горячим чаем, выдать каждому своему стороннику по лопате и показать всему городу, что мы и без спецтехники, ого -го, можем гораздо больше, чем они с техникой. Потом на какой-нибудь расчищенной остановке установить табличку, так, мол, и так, объект приведен в порядок силами членов такой-то партии с любовью и нежностью к родному городу и электорату. Но нет, ничего такого во внеочередной раз не произошло. В городе длиною в жизнь можно прожить полжизни и так ни разу и не увидеть нормальной уборки снега. Однако еще не вечер и даже еще не весна. Будьте внимательны на дорогах.